Аккредитованное агентство недвижимости Премьер представляет вашему вниманию жилой комплекс Руслан и Людмила. Руслан и Людмила это многоэтажный жилой комплекс, расположенный на 9-й станции Большого фонтана по улице Литературная, 12. Большой фонтан. Как много в этом слове для тех, кто хоть что-то понимает за Одессу. Мой любимый и всеми уважаемый учитель физики Давид Маркович говорил. Вовочка, жизнь у нормального человека, как ни странно, так и да только одна. Поэтому прожить ее нужно честно и желательно на берегу теплого моря. Вам, Вовочка, в этой жизни крупно повезло, говорил Давид Маркович. Вы живете в благословенном городе Героя Одессе, на берегу самого синего в мире Черного моря, да еще и на фонтане. Цените это, Мишигина, всего через 30 лет странствий по городам и жизни до меня наконец-то дошло. Учитель, как всегда, был прав. Я вернулся. Купил квартиру на фонтане рядом с родительским домом. Вожу маленькую дочку в школу, которая всегда будет помнить великого учителя Давида Марковича. Помогаю строить дома, за которые мне не будет стыдно ни перед дочкой, ни перед друзьями, ни перед памятью великого учителя. Один из таких домов возводится на улице Литературной, на границе парковой зоны, в непосредственной близости к морю, с шикарными пляжами, яхт-клубом, спортивно-оздоровительным комплексом и прочими атрибутами настоящего бизнес-класса, который ставит жилой комплекс Руслана Людмила в разряд уникальных предложений в городе Одессе. Строительство ведет компания Будова, которая прекрасно зарекомендовала себя качеством строительных работ, СК Будова в городе построила Наполеон и Жозефина на бизнес-центр Покровский на Жуковского, арабский культурный центр на Ленина, гостиничный комплекс Отрада и многие другие здания, которые украшают наш город. Технический контроль со стороны заказчика осуществляет компания «Инженеринг Engineering. Реализацию проводит аккредитованное агентство недвижимости «Премьер». Жилой комплекс состоит из трех секций разных от 19 до 21 этажей. Комплекс имеет огороженную охраняемую территорию и внутренний двор, оборудованный детскими площадками и местами для выхода. Под комплексом расположен паркинг. По внешнему периметру планированы гостевые парковки. На первых этажах расположены рекреационно-оздоровительные учреждения, аптека, парикмахерская, стоматология, магазин. Отопление автономное, крышные газовые котельные виски, немецкого производства, грузовые пассажирские листы, само собой, «Отис», дублированные система подачи электроэнергии, автономная система подкачки воды с дополнительными резервуарами, поэтажное кондиционирование, и прочие атрибуты настоящего бизнес-класса. Квартиры сдаются в состоянии. Входная бронированная дверь, шумок, изоляционная стяжка пола, металлопластиковые окна, вот стейков холодной и горячей воды, вот электропроводки в квартиру с установкой счетчиков электроэнергии, теплообеспечение выполнено в полном объеме с установкой радиаторов, а также по желанию будущих жильцов комплекса могут быть реализованы любые дизайнерские решения из материалов заказчика еще до года комплекса до эксплуатации. То есть квартиру дают в подписчик. Основное Людмила – это комплекс, который удовлетворяет требования самых искательных жильцов. Реализует проект аккредитованное агентство недвижимости, «Премьер», имеющие филиалы во всех районах города.